В эфире программа «Актуальное интервью», в студии Анастасия Кобызева. Как развивается экономика республики, каких успехов добились в минувшем году и какие главные задачи стоят в наступившем. Об этом мы сегодня поговорим с гостем студии, министром экономики республики Майей Даниловой. Майя Андреевна, здравствуйте. Здравствуйте. Вот январь – самое время подводить итоги прошедшего года. А какие основные достижения в экономике вы бы отметили? Действительно, вот сейчас правительство республики подвело итоги, и фактически в конце этой недели уже выйдет к населению со своим отчетом о проделанной работе за 2018 год. И мы, в принципе, видим, что достаточно успешный год сложился для экономики республики Саха-Якутия, потому что валовой региональный продукт превысил уже целый 1 триллион рублей. Мы этот показатель планировали достичь в 2019 году, в 2020 году. Вот он уже сложился по итогам 2018 года, поэтому год для экономики республики успешный. А вот за счет каких секторов экономики обеспечен рост? Ну, половину валового регионального продукта составляет промышленность, да, и понятно, что она до сих пор вот остается драйвером, и не только таким вот существенным таким драйвером, но и в этом году произошли достаточно такие рекордные события для основных добывающих отраслей. Конечно, по добыче нефти это тоже самый большой объем, там 12 миллионов тонн добыто. По добыче угля фактически никогда в истории Якутии не добывалось только, значит, 17,5 миллионов тонн угля. По золотодобыче мы вернули себе статус третьего региона в Российской Федерации по добыче золота. Там полтонны не хватило до 30 тонн золота. А вот какие достижения можно отметить в социальной сфере? Действительно, каждый раз спрашивают, у вас там экономика очень хорошо развивается, а при этом в социальной сфере что достигнуто. Да? Но надо сказать, что у нас продолжается естественный прирост населения, значит, люди хотят жить на нашей территории и хотят заводить здесь семьи. Надо сказать, что миграционный отток населения из Якутии практически до исторических минимумов снизился. Кроме этого, основной показатель – это реальные денежные доходы населения, это то есть сверхинфляции. Да, мы сейчас вот по реальным денежным доходам населения по итогам 2018 года лидируем на Дальнем Востоке, это 2% плюс к инфляции. Да. Ну и это, конечно, достигнуто было за счет повышения заработной платы работников бюджетной сферы. Да. Ну и вы знаете, что в прошлом году практически в 1,5 раза увеличился минимальный размер оплаты труда. Это повлияло на повышение оплаты труда самых малообеспеченных, да, слоев населения. И это первый шаг к снижению уровня бедности, которая в республике достаточно высокая, там 18% населения – это бедное население. Но это вот первый шаг к решению этой проблемы. А какие еще качественные изменения для жизни населения вот нашей республики можно ощутить? Да. Большинство населения, когда говорит о качестве жизни, да, в первую очередь имеется в виду, значит, доступность там, социальных объектов, да, можно ли, значит, поступить в школу, там, пойти в детский сад. Ну вот и за прошлый год, за 2018 год было построено 54 социальных объекта. Да, мы вот продолжаем курс и каждый год, значит, вводим 10 школ. В прошлом году были введены 10 школ там, на 2136 мест, 23 детских сада, тоже на 2150 мест. Объекты здравоохранения – это радиологический блок онкологического диспансера, перинатальный центр, там 10 объектов культуры, 5 объектов спорта. Среди таких крупных – это объекты к спортивным играм в селе Амга. Это большой 3000-й стадион, трехтысячник и многофункциональный спортивный зал. Такие объекты были построены. Какие планы на ближайшие годы? Ну, вот то, что касается социальных объектов, также будет построено уже больше, значит, 63 социальных объекта. Мы планируем 10 школ также останется, но при этом количество ученических мест будет больше.
практически на 210 ученических мест будет больше. Опять же, 23 детских сада, но количество мест в этих детских садиках будет тоже больше, практически на 1000. Вот качественные показатели, они как бы выше получаются. 18 объектов культуры, 8 объектов спорта, но там начнется строительство спортивных объектов по программе «Газпром детям». То есть это объекты не только за счет государственного бюджета, да, строятся, это объекты, которые строятся и по линии государственно-частного партнерства, но и за счет наших крупных недропользователей. Ну вот с Роснефтью тоже начнется строительство объекта Малой академии наук «Актемц». Получается, что в ближайшие годы новых 63 объекта появятся. Да. А что насчет строительства жилья? Ну, строительство жилья, значит, в этом году мы ввели около 530 тысяч квадратных метров жилья. Это, конечно, меньше, чем в прошлом году. И связано это с тем, что в прошлом году была завершена первый этап федеральной программы по переселению граждан из ветхого аварийного жилья. Да? А в следующем году, да, ну вот в этом году, то есть уже планируем, значит, рост объемов жилья, но при этом очень большое внимание будет уделено организационным вопросам. Да? То есть нужно определиться по улусам, нужно определиться по районам, по городам, какие, значит, программы ветхоаварийного у них будут реализованы и организационно, как эта схема будет построена. Вот в продолжении темы строительства жилья ни для кого не секрет, что сейчас обсуждается вопрос обманутых дольщиков. Вот какие меры применяются и вот могут ли граждане рассчитывать, что они в этой проблеме не останутся одни? Действительно, по решению проблемы, значит, недобросовестных застройщиков, значит, в этом году мы предусмотрели средств в 3 раза больше, чем в прошлом году. Но этого не хватит для того, чтобы эту проблему решить вот одномоментно в течение 1 года, потому что эта проблема складывалась там в течение 5 последних 7 лет. Вот. Но, тем не менее, значит, шаги делаются в рамках федерального и регионального законодательства. В целом, по жилищному строительству, если говорить, то нас обеспечиваются, да, в рамках федерального регионального законодательства отдельные категории граждан жильем. И если вот по итогам 2018 года таких граждан было 1100, то на следующий год мы планируем там где-то 1200, да, в том числе и обеспечение жильем детей, оставшихся без попечения родителей. На эти средства тоже предусмотрены значительные объемы в нашем государственном бюджете. Вместе с тем, крупные объекты транспортной и социальной инфраструктуры республики не решить в одиночку. Вот какие объекты в настоящее время прорабатываются с федеральным центром? С федеральным центром, нужно в первую очередь сказать об объекте, который уже, значит, по которому уже практически добились финансирования и начнется его строительство. Это Житайская судоверфь. В апреле начнется стройка. К этому тоже можно сказать, да, вот по вопросу в Жатае мы добились все-таки федерального финансирования на строительство плавательного бассейна. Наконец-то жители дождутся поселка Жатая этого объекта. Будут построены мосты, будет продолжена реконструкция федеральных автодорог, да, по Вилюй, Лена, Колыма, там 2 миллиарда рублей на эти цели из федерального бюджета предусмотрено. Реконструкция аэропортов начнется уже масштабная. Значит, в следующем году завершится, значит, строительство аэропорта, значит, в Среднеколымске, начнется строительство аэропортов и модернизация, значит, аэродромной сети в, значит, Нерюнгри, в Жиганске, Верхневилюйске, Валекминске, да, и начнется разработка проектно-сметной документации там по оставшимся объектам аэропорта. А в целом до 2024 года мы планируем за счет федеральных средств, да, которые уже предусмотрены, да, построить около 15 аэропортов. А вообще у нас потребность около 25 аэропортов, по ним тоже вот работу продолжим. Вот то, что касается именно транспортной инфраструктуры. А вот как продвигается вопрос по главному для всех жителей нашей республики объекту Ленскому мосту? По Ленскому мосту в конце прошлого года были подготовлены, значит, технические решения, да, предложения по техническим решениям. И в этом году начнется разработка проектно-сметной документации. Уже Росавтодор вышел на Минтранс России с предложением о создании рабочей группы, которая будет готовить обоснование инвестиций. А мы, в свою очередь, с Минэкономразвития России уже по методическим рекомендациям Минэкономразвития дорабатываем экономическое обоснование строительства этого важного для республики объекта.
А вот как продвигается, недавно было озвучено, что прорабатывается вопрос с банком БРИКС о финансировании объектов инфраструктуры нашего города. Вот что это за объекты будут? Ну, страны-участники БРИКС, да, куда входит Россия, учредили новый банк развития, да, и этот банк развития финансирует проекты, связанные с улучшением качества жизни. И по городу Якутску мы заявили планируем, да, проработку проектов, связанных с водохозяйственным комплексом города Якутска, да, понимая, что на юге, в южной части города требуется, строительство канализационного коллектора, котельных, сетей, и также, прорабатывается вопрос строительства международного терминала аэропорта Якутск с этим банком, новым банком развития. Вот интересно, какая выгода для БРИКС от участия в этих проектах? Банк, конечно же, получит проценты по своим этим объектам инфраструктурным. Страны БРИКС учредили специально такой институт развития, как банк, чтобы, как я уже сказала, содействовать в повышении качества жизни в своих странах. Ну, в заключение нашей беседы, да, последний вопрос. Как республика участвует в подготовке проекта развития Дальнего Востока? Национальная программа, да, действительно, развития Дальнего Востока до 2025 года сейчас набирает обороты подготовка, да, предложений в нее. Вот наши крупные проекты, которые мы заявляем на финансирование из федерального центра, мы фактически тоже будем закладывать в качестве наших предложений к национальной программе. Кроме, это и Ленский мост, и кардиология, да, и онкология. Кстати, во второй очереди онкологического диспансера мы буквально в конце прошлой недели получили положительное заключение экспертизы, и очень надеемся, с учетом того, какая проработка проводилась в 2018 году по этому вопросу с федеральным органом власти, что финансирование будет открыто. Также в национальную программу развития Дальнего Востока, сейчас Минвосток развития собираются предложения по многим социальным объектам, да, тоже я проговорила про них, и мы также будем предлагать и пространственные решения. Вот, допустим, на совещании в городе Нерюнгри вчера, да, очень остро стоял вопрос о создании нового муниципального образования поселка Эльга в Нерюнгринском районе. Вот строительство нового города фактически невозможно только силами республики, и, конечно же, такие например, предложения будут внесены в национальную программу развития Дальнего Востока. Майя Андреевна, огромное спасибо, что нашли время и пришли к нам в студию, ответили на наши вопросы. Спасибо, всегда приятно к вам приходить. А я напомню, что это была программа «Актуальное интервью». Мы говорили о развитии экономики республики. Оставайтесь с нами.